Всем привет! С вами снова Виктория с канала Вика Варлавина. Сегодня я хотела бы вам пояснить расписание моего канала. Как бы это будет мой первый блог, как, так как вопросов еще нету. Значит так, расскажу вам про стоп моушен сначала. Раз в неделю, по субботам, будет проходить стоп моушен Либо переселение душ, либо зазеркалье, поочередно будет. Либо просто дополнительные видео, какие придут на ум. Скоро вот я хочу вам пояснить, что скоро мы с моей подругой будем еще одно слияние снимать. Оно чуть длиннее будет, правда, не три серии, а хотим сделать по пять. И чуть поинтереснее, так как мы просто экономили фотки. А теперь я знаю, как их не экономить, потому что больше ста нельзя было, а теперь можно в нашем приложении. И теперь они будут чуть-чуть, может быть, подлиннее, поинтереснее. Может быть, сказать так вот, будут какие-то более такие приключения, не знаю точно. Ну, посмотрим. Это в субботу, либо днем, либо вечером. Так что я не знаю, если честно, как по времени получится и так далее. Значит, приступим. Про стоп разобрались. Теперь про... давайте я расскажу вам про ну блоге блог я буду снимать раз в месяц для вас отвечать на ваши вопросы и так далее еще будут дополнительные блоги но это как бы блог будет отдельный охота на кукол а, просто или м, охота на кукол да в детском мире в мэтро ну в разных магазинах а в нашего города а, значит так, да, это будет где-то не знаю, либо раз в неделю, либо раз в две недели, может, даже раз в месяц, так как я в магазины не очень часто езжу. Но скоро день рождения, поэтому... Ну, это будет мой второй блог, когда у меня будет день рождения. Ну, ладно, речь не о моем дне рождения, а о расписании. Дальше у нас идут самоделушки. Самоделушки будут в крайнем случае, если, конечно, у меня, ну, к примеру, не останется идей и так далее. Они, значит, еще сравнение, ну, сравнение мы будем сделать с моей подругой, в крайнем случае, если я к ней долго-долго не еду, как сейчас, я попробую для вас в скором времени, на следующих выходных, снять обзор сравнения, обзор сравнения на подделку и на реальную, правда, ну, вот. И будем сравнивать кукол из разных коллекций, но я, как вам сказала, с моей подругой. Это зависит не от меня. Поэтому, думаю, рубрика сравнения будет э, чуть-чуть речь, чем, к примеру, стоп-моушены или самоделушки. А, значит, теперь поговорим про испытания. Испытание будет где-то раз в две недели. Ну, вот так как эта неделя, вот уже неделя прошла, на следующей неделе я сделаю испытания, так как у меня опять мало испытаний. Ну ладно. А дальше идет у нас. А дальше идет у нас а... блоки и так далее. Ну ладно. Итого два видео в неделю. В крайнем случае одно. Ну ладно. А, значит, ставьте палец вверх, если вам понравилось мое распределение. Если вам надо какое-нибудь изменение, то оставляйте под комментарием, подписывайтесь на мой канал. Не забывайте ставить свои чудные комментарии оставлять какие-нибудь, ну, к примеру отставляйте какие испытания, какое расписание, какое бы вы хотели еще видео видеть на моем канале. Ну и так далее, и тому подобное. А, и не забудьте написать мне, как вы называетесь в коммента... ВКонтакте, если вы зарегистрированы, чтобы я вас смогла найти. Ну и надеюсь, вы догадались, как... надеюсь, вы догадались, какого персонажа я хочу. Ну все, всем пока-пока до следующего видео